Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – середня школа номер 3. Поважані пасажири, у час руху автобуса тримайтеся за поручень. Пожалуйста, соблюдайте дистанцию, берегите себя и заботьтесь о других. Припинок – середня школа номер 3. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок – районная больница. Пожалуйста, соблюдайте дистанцию, берегите себя и заботьтесь о других.
Районная больница. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Площа Центральная. Пожалуйста, соблюдайте дистанцию. Берегите себя и заботьтесь о других. Припинок. Площа Центральная. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Дом быту. Пожалуйста, соблюдайте дистанцию. Берегите себя и заботьтесь о других. Припинок. Дом быту. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок. Площа Свободы. Пожалуйста, соблюдайте дистанцию. Берегите себя и заботьтесь о других.
Припинок. Площа Свободи. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок. Чыгуночный переезд. Будь заметным в темноте. Световозвращающие элементы спасают жизнь. Программа «Добрая дорога». ГАИ знает, о чем говорит. Пожалуйста, соблюдайте дистанцию. Берегите себя и заботьтесь о других. Припинок. Чыгуночный переезд. Осторожно. Двери зачиняются. Наступный припинок. Автовокзал. Пожалуйста, соблюдайте дистанцию. Берегите себя и заботьтесь о других.